все построено на Писании. И есть такая традиция. В пятницу вечером еврейская семья, она собирается вся вместе, одевается в праздничные одежды и вместе кушает. Для еврейской семьи это считается священным, то есть особенным таким днем. Кто из вас читал когда-то книгу Бытия? Было. Вы заметили, как были отмечены дневные расстояния, да, и что является днем. Вы заметили, там написано, и был вечер, и было утро, день первый. Был вечер и было утро, день второй. Вы обращали на это да. внимание? Не сказано, что было утро и был вечер. А написано был вечер и был утро. Почему? Потому что следующий день в еврейском народе начинается с заката солнца. Это значит, что суббота начинается не с восходом в 6 часов или в 5 часов утра, а с заходом солнца в пятницу вечера. Поэтому... Они собираются в пятницу вечером. Что еще важно нам понимать? То, что сейчас вы будете наблюдать, и то, что вы будете делать, покажет вам мой друг, близкий друг нашей семьи, служитель общины, Сергей Пинчук, он равен этой общине. Равен в переводе на русский язык ⁇ это учитель. Вы помните, как Иисуса называли? Да. Рави. Что обозначает учитель? Он расскажет, как это делается и объяснит смысл. Хочу только сказать немножко от себя. В еврейском народе есть такое высказывание. Они говорят так. Вы знаете, что этот народ, он рассеян, и у него э, такая очень сложная история его существования. Когда мы читаем э, Ветхий Завет, или те Писания, которые были написаны до Рождества Иисуса Христа, то мы можем читать о народах филистимляне, mm -hmm. правда? О mm -hmm. Марии, и так далее. И в то же время существовали, существовал израильский народ. Израильский народ существует до сих пор, этих народов уже нет. То есть как народ их уже нет. Есть их потомки, они как-то называются по-другому, но этих народов уже не существует. Так вот, евреи говорят, что соблюдение или встреча или празднование субботы сохранило этот народ. Они остались народом благодаря тому, что есть заповедь, одна из десяти. Чти день субботы. И они это делали, являясь просто Божьим народом. Бог заповедал, и они так делают. Это то, что будем, с чем будем знакомиться сегодня мы. Суббота на иврите звучит как шаббат. Вы, наверное, слышали такое название. Шаббат. И Шаббат, еще одно значение слова шаббат, это покой. Еврейский народ ничего в субботу не делает. Они отдыхают. И это то, чему я учусь у еврейского народа. В субботу отдыхать. Потому что если бы нам дали власть, мы бы работали с понедельника до следующего понедельника. А Господь сказал, соблюдай субботний день. И вот как они это делают, мы сегодня вместе с вами это попробуем. Есть еще одно высказывание одного рабина, его звали Акива, он жил во втором веке нашей эры. И у него есть такое высказывание. Я хочу, почему я вам это приведу, чтобы вы поняли, почему, как важно делать то, что мы сейчас будем делать. Он сказал, если вы изучаете Писание, ну там в оригинале сказано Тору. Тора это пять книг Моисеевых. С Бытия, по второзаконию. Так Он сказал так, если вы изучаете Тору и не вкушаете пищу, вы ничего не делаете. Но если вы вкушаете пищу и не говорите о Торе, то вы тоже ничего не делаете. В книге Деяний во второй главе написано, что они были, первая церковь, она была в преломлении хлеба, в общении и в молитвах. Все вопросы, которые они решали, вопросы э, единства, понимания друг друга, общения, это то, что нужно нам, семейности, происходили у них за столом. И они это делали, когда кушали. Ну, особенно меня понимают мужчины. Потому что когда мы кушаем, мы становимся добрее, и мы можем решать все вопросы. Поэтому, сестры, слушайте внимательно. Если вам нужно что-то в доме отремонтировать, решайте это на шабатнем вечере. Хорошо, слово предоставляется нашему другу Сергею. Ильичу. Шалом, дорогие друзья, братья и сестры.